Здравствуйте! Меня зовут Маргарита, и в этом уроке мы с вами поговорим о работе с виджетами и темами WordPress, а также разберемся, как создавать и настраивать свое меню для сайта. Сейчас мы находимся на нашем сайте, созданном вместе с вами. Здесь почти ничего не изменялось. И для начала мы разберемся с виджетами. Виджеты находятся во вкладке «Внешний вид». Внешний вид, виджеты. Или можно изменить их визуально в настройках внешнего вида. В зависимости от темы виджеты в панели будут отличаться. У нас есть 3 области для виджетов. Блок для блога и 2 футера. Вот они, наши футеры. Левый и правый. Также в разделе «Блог» у нас есть виджет справа. Давайте начнем именно с этого виджета. Сейчас у нас имеется 2 текстовых поля и поиск. Поиск мы перенесем наверх и уберем одно из текстовых полей. Здесь мы можем редактировать нашу информацию, добавлять пункты списка, допустим, new, еще new и что-нибудь еще. Сохраним. Как видим, у нас немного изменилось правый, блок. Теперь разберемся с футерами. Здесь у нас в обоих футерах текстовые блоги, которые нам не нужны. Сюда мы хотим поставить какую-нибудь карту и форму. Чтобы это сделать, мы добавим новый плагин. Но для начала немного еще изменим форму нашего виджета справа. Сюда мы можем поставить изображение, допустим, как небольшую рекламу. Можем поставить небольшую галерею, если вам необходимо, аудио и, конечно же, вот он наш календарь. Мы его добавляем на блок и даем имя. Сохраняем. Этот календарь служит календарем постов. То есть здесь будет показано, когда мы писали наши записи. Как видно, писали мы все записи 17 числа. И вот все записи в этот день. Если бы мы написали еще какую-нибудь запись в другое время, подчеркивались бы и другие наши даты. Теперь все-таки разберемся с формами. Из-за того, что, к сожалению, плагин мы будем использовать 2016 года, его сейчас нет в поиске или мы не можем найти, мы его скачаем на официальной странице WordPress. Я уже его скачала. Вот он. И теперь мы его установим. Добавляем новый. Устанавливаем. Установим наш плагин. Вот он у нас выбрал. Устанавливаем. Активируем его. И наш плагин
активирован. Вот он. Отлично. Теперь перейдем в виджеты, и он должен появиться у нас здесь. Вот она, Simple Contact Form. Добавим ее во второй футер и настроим. Оставим просто контактная форма. Изменим размеры, можем назвать кнопки и так далее. Но сейчас мы не будем его сильно настраивать. Нам главное посмотреть, что он у нас работает. Проверяем. Вот наша контактная форма появилась. Отлично. Слева вместо часов открытия, думаю, нам стоит поставить Google карты. Для этого перейдем в Google карты. Допустим, мы находимся вот здесь. Скопируем код и добавляем HTML код. Сохраним. Скорее всего, будет большой размер. Да, довольно большой. Давайте его изменим. Здесь сделаем 400 на 200. Проверяем. Отлично, все работает. Мы можем двигать, можем увеличивать карту, переходить на спутник. И все работает так же, как в Google картах. Так, текст есть. Таким образом, мы можем изменять наши виджеты. Теперь разберемся, как работать с меню. Для этого перейдем в настройки. Здесь мы можем также настроить виджеты. Допустим, поменять их местами. Или поменять текст. Вот так. То есть это у нас визуальная настройка. И здесь же мы можем настроить наше меню. У нас есть верхнее меню и меню социальных ссылок, которое находится в самом низу. Вот оно. Давайте меню социальных ссылок изменим. Уберем ненужные нам. Так. И мы можем здесь также добавить любую ссылку, которую мы хотим. Это может быть наш пост, страница, какой-нибудь категория, тег и так далее. Мы хотим добавить, допустим,
ВКонтакте. Отлично. И теперь у нас автоматически добавилась иконка. Здесь мы можем также изменить наше меню и удалить его. Делать мы этого, конечно же, не будем. И поэтому перейдем к изменению нашего верхнего меню. У нас есть блоги, которые мы можем перетаскивать и добавлять новые. Допустим, я хочу добавить здесь еще нашу контактную форму. Добавили. Теперь на нее можно перейти сверху. Это контактная форма с Contact Form 7, то есть отдельная страница. Отлично. Главная страница здесь как-то выбивается. Назовем ее Page просто. Теперь изменим меню, опубликуем, конечно же, и изменим меню непосредственно в нашей консоли. В вкладке меню мы можем добавить в наше верхнее меню новые какие-то страницы или посты. Я хочу в данном случае добавить пост. Вот эти. Добавим. И хочу, чтобы они были блогом. То есть в данном случае это под меню. Конечно же, можно сделать еще несколько уровней наследования, но это будет неудобно. Также изменим название, чтобы оно было короткое и емкое. Мы могли сюда добавлять также ссылки или категории. Наверное, категории добавить было бы сюда логичнее. Давайте изменим это все-таки. Удалим уже имеющиеся. И добавим категории в меню. Вот так. Сохраняем наше меню. И теперь на этой странице у нас появляется у блога стрелочка, где мы можем выбрать нашу категорию и посмотреть все записи конкретно этой категории. Здесь у нас 3 записи одной категории и 1 другой. Таким образом мы можем изменять меню. Давайте теперь разберем, как же искать и добавлять темы на WordPress. Самое элементарное – это зайти в раздел «Темы» и добавить новую тему. У нас есть возможность добавлять темы, как мы добавляли плагины, или же мы можем выбрать из популярных, допустим, тем. Ну и, конечно же, мы можем искать темы.
Такой, к сожалению, нет. Ну вот это есть. Вот они, наши темы. Можем посмотреть, конечно же, как видна тема, и установить ее. Если мы сейчас установим нашу тему, она у нас единственная, и поэтому будет полностью заменена имеющаяся со всеми ее настройками. Что для нас в данном случае невыгодно пока что. То есть лучше всего подбирать тему на ранних этапах построения сайта. Также предлагаю просматривать темы на официальном сайте WordPress. Здесь довольно удобно просматривать темы. И можно, если вдруг вы не нашли тему в темах здесь, в нашей консоли, то вы можете здесь ее скачать и загрузить. Аналогично вы можете скачивать темы платные или собственные темы добавлять. И есть еще неплохой сайт с темами, где множество интересных платных тем. Можно разбивать по рубрикам наши темы и смотреть непосредственно то, что вам необходимо. На этом мы наш урок заканчиваем. Сегодня мы разобрались, как работать с виджетами, темами и меню на WordPress.